читаю стихи из своих книг. Продолжаю читать книгу Энзе, часть вторая. Молчание. Ничуть не холоден и бодр. Ворчу от преданности быту и, кстати, очень даже горд, что остаюсь всегда открытым. Пустые помыслы? Пусты. В них утонуть легко. Печально. В России век навек застыл. Наш человек большой молчальник. Знакомая песня. Песня чиновника. Мы все решаем порою ночной, за молчаливой высокой стеной. И не завидуйте нашим богам, нашим большим волосатым рукам. И не мечтайте, чтоб так же, как мы, в лето уметь убежать от зимы. Злитесь напрасно, друзья. Ерунда. Ваша беда. Небольшая беда. По пустякам поднимаете шум. Головы ваши распухли от дум. Тысячи дел перед вами встают. Мы их решаем за пару минут. Мы так мудры и собой хороши. Мы – отражение вашей души. Злитесь напрасно, друзья. Ерунда. Ваша беда – небольшая беда. Если ж мелькнут у кого-то слова, что загнивает у нас голова, мы все услышим. И даже в ночи все обмозгуем и не промолчим. Так что не пробуй. Не пробуй опять где-то прилюдно об этом сказать. Только не злитесь, друзья. Ерунда. Ваша беда. Небольшая беда. Светит не вам, но большая звезда. Когда падают звезды, полетела звездочка, о чем-то чья-то пригорюнилась душа, одинокой, жалкой собачонкой, у которой в жизни ни шиша, даже нет простой собачьей будки, где бы можно ночку скоротать, а не то, чтоб даже просто, в шутку, той звездой в момент падения стать. Нет, не успел. А мы не спали до утра. Мотала лодку у причала, и новый день искал начало в зале уснувшего костра. Плясали тени за спиной, где только эхо, тьма и ветер. Как будто никого на свете за этой липкой тишиной. Мерцали звезды в темноте, как на компьютерном экране, и отлетало в ночь сознание, не отражаясь в пустоте. Рассвет на ниточке висел, меня раскачивало между разлукой, встречей и надеждой. Нет, не успел. Нет, не успел.
Оглянусь. Кто, что ветром, нет, ветерком легким сдуло. Жизнь не бывает щедрой слишком. В ушах отдается гулом, закрою глаза, вижу, открою, как будто скомкан, будто жизнью унижен, или прошел тропой ломкой, а за окном прочертит небо звезда. Желание загадаю, проверьте. Лучше все знать заранее.